Здравствуйте, это канал Медиадоктор. В эфире программа «Онлайн-прием» с Ксенией Токаревой. У нас сегодня в гостях врач-пульмонолог, кандидат медицинских наук Сметиенко Анна Викторовна. Анна Викторовна, здравствуйте. Здравствуйте. Тема нашей передачи будет кашель и одышка, и все об этом. Анна Викторовна поможет нам разобраться о возникновениях кашля, причинах возникновения кашля и одышки. Хронические заболевания органов дыхания – это проблемы дыхательных путей, и они, соответственно, сопровождаются воспалением и бронхиальной обструкцией. Какое количество людей подвержены легочным заболеваниям в нашей стране? В целом это довольно большой процент людей, да, если мы говорим о хронических заболеваниях легких в целом, да. То речь идет о десятках миллионов человек, которые страдают той или иной проблемой с легкими. И если переходить к основным симптомам болезни легких, то можно выделить кашель, одышку, какие-то неспецифические, другие неспецифические симптомы. И если остановиться на кашле, то каждый из нас когда-либо в своей жизни кашлял. Конечно. А какие все же основные причины возникновения кашля? Кашель подразделяют на острый и хронический. Принято считать, что до 3 недель это острый кашель, а после 8 недель это хронический кашель. И все, что касается острого кашля и вот этого промежуточного интервала, условно разделяемого, все-таки основной причиной будут острые респираторные заболевания. Хорошо, а в какой момент нужно обращаться все же к врачу? То есть сразу, как ты только начал кашлять, либо можно еще какой-то период подождать и... Безусловно, нужно обратиться к врачу, когда кашель сильно нарушает вашу повседневную активность. Если появляется ночной кашель, который мешает вам спать, если приступы кашля сопровождаются отхождением мокроты, например, да? Или что? Не обязательно. Если кашель носит приступообразный характер, и это мешает порой даже дышать или мешает работать. Мешает спать. Или удушающий кашель. Да, если кашель мешает спать или мешает работать, или вносит какой-то дискомфорт в повседневную жизнь, например, некоторые люди закашливаются в помещении, и им очень неприятно от того, что окружающие начинают сторониться их, да, и Хорошо, если хочется от кашля избавиться, как же можно подавлять кашель самостоятельно? Есть какие-то такие препараты? Кашель бывает с мокротой, да, или сухой, или продуктивный, и кашель бывает сухой, без мокроты. Если мы говорим о остром кашле, о кашле, который возникает при распространенных вирусных инфекциях, то он сначала бывает мучительный сухой, и в этом случае можно прибегнуть к препаратам, подавляющим кашель. Их довольно много. Масса, их можно купить. Да, их можно купить самостоятельно. Но важно помнить, что как только появляется мокрота, подавлять кашель нельзя, потому что в этом случае повышается риск присоединения
присоединение бактериальной инфекции, и это потребует назначения антибиотика и так или иначе приведет человека к врачу. И, как правило, в первые 3 дня кашля при обычных инфекциях он сухой, а уже в последующие дни появляется мокрота, кашель становится мягче, и облегчается самочувствие человека, и уже вот эти препараты, подавляющие кашель, не нужны. Не нужны. Но кашель, он же не всегда носит инфекционный характер, то есть это же не всегда инфекция. Да, безусловно. И вот сейчас хотелось бы рассказать о хроническом кашле, да, о том, который все-таки бывает долгим, подчас люди его могут не замечать. Это кашель, который возникает чаще всего причинами этого кашля у человека, который не курит. Бывает синдром позадиглоточного стекания или постназального затека, гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь или же бронхиальная астма. И давайте, может быть, я расскажу поподробнее о каждой из этих причин. Да, пожалуйста. Синдром постназального затека – это то состояние, которое возникает при патологии лор-органов. То есть, как правило, это хронический ринит, то есть хронический насморк, или хронический риносинусит, когда во время сна у человека отделяемое или секрет, который образуется в носоглотке, начинает затекать в дыхательные пути. Человек встает утром и начинает откашливаться. И это довольно частая проблема, да, которая приводит пациента к пульмонологу, хотя на самом деле его лечением должны заниматься другие специалисты, оториноларингологи. Вторая частая причина у людей не курящих, да, это бронхиальная астма. Бронхиальная астма – это группа заболеваний очень распространенная. Да, бронхиальная астма – это… Здесь уже помимо кашля есть и другие симптомы. Это приобретенная бронхиальная астма, это приобретенное заболевание, либо это заболевание, передающееся по наследству? Либо у нее могут быть и тот, и другой характер. Бронхиальная астма – это заболевание с множественными причинами возникновения, и вклад наследственной предрасположенности очень велик. Речь идет о наследственной предрасположенности к аллергии, если мы говорим о аллергической бронхиальной астме. Но вот что касается кашля как симптом изолированном симптоме бронхиальной астмы, то такой вариант астмы, он довольно редок в виде изолированного симптома. Как правило, все-таки помимо кашля человека беспокоит одышка или субъективное чувство нехватки воздуха, или же приступы удушья. И вот они как раз и являются диагностически определяемыми. А гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь – это, другими словами, заброс кислого содержимого из желудка в пищевод. И вот эта вот кислота начинает раздражать лор-органы, и часть ее попадает в дыхательные пути, вызывая хронический кашель. Как правило, это сухой кашель и распределяющийся равномерно в течение дня. То есть получается, что кашель – это не всегда заболевания легких, это и в том числе могут быть заболевания лор-органов, как вы сказали. Да, это не всегда признак заболевания легких. Он может возникать и при болезнях сердца, и при болезнях носоглотки, это я уже сказала, при каких-то неврозоподобных состояниях, это исключительно редкий кашель, и в том числе при приеме лекарств. А что можно делать самостоятельно, когда ты постоянно кашляешь? Какие-то, то есть, препараты. Можно ли самостоятельно приобрести некие препараты, чтобы не обращаться к врачу?
Наверное, это было бы не очень правильным, потому что, в принципе, хронический кашель это знак, да, который дает нам организм, чтобы человек обратил все-таки внимание, что у него что-то не так со здоровьем, а поскольку мы не всегда даже врачи могут разобраться с причиной кашля, то лучше все-таки обратиться к врачу и пройти обследование, которое поможет выяснить все-таки причину кашля. Другое дело, если человек уже проходил это обследование и ничего не обнаружили, но в этом случае он уже знает, какие именно препараты, или же обнаружили, и он уже знает примерно препараты, которыми можно воспользоваться, чтобы облегчить свои симптомы, свое состояние. А какие обследования нужно проходить людям с хроническим кашлем? Если мы говорим о самой частой, да, которая вот сразу в голову приходит проблеме, то тогда это должна быть флюорограмма или рентгенография органов грудной клетки для выявления каких-то хронических проблем в самих легких, в ткани легких. Понятно. На втором месте, да, оценка состояния бронхиальной проводимости, вот той самой бронхиальной обструкции, которая чаще тоже довольно часто сопровождает течение заболеваний органов дыхания. И для этого проводят спирометрию или исследование функций внешнего дыхания. Другие методы, они носят более узкий вспомогательный характер и нужны уже для уточнения диагноза специалисту. А что такое спирометрия? Спирометрия – это такой метод, когда человек дышит в трубочку, да. Нос у него зажимается, да, чтобы исключить потерю воздушных потоков. И на основании дыхательных проб, на основании того, как человек выполняет те или иные дыхательные маневры, рассчитывается дыхательный объем, рассчитываются вспомогательные дыхательные объемы и объемы, которые отвечают за, собственно, емкость легких, и объемы, которые отвечают за бронхиальную проводимость. Вот. И на основании этого метода можно говорить уже о том, есть ли проблема с бронхиальной проходимостью или бронхиальная обструкция, и насколько эта бронхиальная обструкция обратима. И, кстати, к слову сказать, собственно, это основной метод диагностики хронической обструктивной болезни легких, поскольку хроническая обструктивная болезнь легких считается такое заболевание, которое при спирометрии сопровождается, имеет абсолютно какие-то диагностические критерии, да, и нельзя поставить хроническую обструктивную болезнь легких без проведения этого теста. Понятно. Анна Викторовна, а что же такое одышка все же? То есть скажите нам что-то о ней. Одышка – это нарушение глубины или частоты дыхания, с которой сопровождается ощущением нехватки воздуха. Чаще всего это тоже признак заболевания органов дыхания. И на втором месте это признак заболевания сердечно-сосудистой системы из наиболее частых причин одышки. И всегда, когда пожилой человек приходит к врачу, на чашу весов мы складываем в пользу сердечной одышки или же в пользу легочной одышки. Потому что в молодом возрасте одышка – это все-таки признак чего-то легочной какой-то патологии. В пожилом возрасте чаще всего это сердечно-сосудистые проблемы. Хорошо, спасибо. ВОЗ
часто заявляет, что курение является главной причиной смертности. Как вы считаете, как вот употребление табака сказывается на этих причинах смерти? По данным статистики ВОЗ, основные причины смерти – это группа сердечно-сосудистых заболеваний, ишемическая болезнь сердца, инсульт, гипертоническая болезнь. То есть это 3 из 10 основных. Да? На 3-м месте стоят острые респираторные инфекции нижних дыхательных путей. Сюда можно отнести в том числе пневмонию, да, как или воспаление легких. Это хроническая обструктивная болезнь легких, отдельно как причина смертности, и это рак легких и гортани. И если говорить о табакокурении, то табакокурение увеличивает риск возникновения всех этих заболеваний, кроме, пожалуй, пневмонии, поскольку это острая проблема, да. То есть из 10 причин 5 основных причин 5 основных причин смерти – это сердечно-сождистые и хронические болезни легких или дыхательных путей, в том числе злокачественного образования. И в каждом из них курение табака оставляет свой заметный след. Хорошо. То есть табакокурение, даже пассивное табакокурение, это наносит такой же колоссальный вред на дыхательные пути и легкие, как и при самостоятельном табакокурении? Совсем знак равно поставить, пожалуй, нельзя, потому что курильщики все-таки страдают больше, безусловно, но пассивное курение, уже доказанный факт, что пассивное курение тоже наносит вред организму, и поскольку это близкие люди курильщиков, особенно если курильщики… Родители, например. Курят в квартире, да, не ограничивая как-то свою привычку, да. То есть это могут быть родители, да, это могут быть супруги курильщиков, да, и дети. Да. Поэтому, конечно, важно помнить о том, что, употребляя табак, вы не только себе вредите, но и окружающим вас людям. А какие обследования стоит пройти, если ты куришь? Есть ли какие-то рекомендации? Существуют довольно простые рекомендации, что курильщикам раз в год, в отличие от других людей, стоит делать флюорограмму или рентгенографию органов грудной клетки. К сожалению, это не всегда является достаточно информативным, чтобы исключить такую проблему, как рак легких, да. И в Соединенных Штатах Америки с недавних пор есть, скажем так, рекомендации, что если курильщику индекс курения у человека больше 50 пачка лет, то ему стоит ежегодно делать компьютерную томографию органов грудной клетки как более информативный метод для выявления ранних форм рака легких. Но остальные какие-то методы профилактики, может быть, вы расскажете нам о методах профилактики? Метод профилактики, методы профилактики хронических заболеваний, как пример. Хронических заболеваний. Как себя поддерживать? В целом курильщикам только одно можно посоветовать – это отказ от курения. Собственно, отказ от курения позволяет остановить болезнь на том этапе, который сейчас в данный момент существует, да, поскольку курение – это важный фактор риска прогрессирования хронических болезней легких, прежде всего хронической обструктивной болезни легких. И единственным достоверным таким же методом профилактики является и лечение, в том числе это отказ от курения, потому что остальное лечение направлено на какую-то коррекцию той степени бронхиальной обструкции, то есть сужение бронхов, и коррекцию симптомов, которыми проявляется это заболевание. Что касается
каких-то сезонных респираторных заболеваний, да, которые сопровождаются кашлем, то здесь можно говорить о каких-то барьерных методах профилактики. Это мытье рук, да, чтобы при контакте с возбудителями чтобы возбудители не попадали на лицо, да, и в органы дыхания. Да, в органы дыхания. Это ношение маски, это ношение каких-то назальных фильтров, хотя понятно, что они не на 100% защищают от болезни. Профилактика также тяжелых инфекций у определенных групп населения подразумевает еще и вакцинацию. Здесь мы говорим о вакцинации против пневмококковой инфекции, которая тоже защищает от таких заболеваний грозных, как пневмония. Но опять же существует к этому показания. И вторая группа вакцин – это вакцина от гриппа, которая тоже важна в профилактике. Чтобы не было последующих осложнений, которые сказались бы на дыхательных путях. Да, в общем и целом, да. Хорошо. Спорт, занятие спортом увеличивает объем легких. То есть спорт же тоже является профилактикой для поддержания здоровья и общего тонуса. Да, безусловно, это тоже. А какие виды спорта вы порекомендовали бы нашим телезрителям в качестве заботы о дыхательных путях и своих легких? Лучше начать с регулярности, да, это не конкретно какой-то спорт, это должна быть регулярная физическая активность. Если человек здоров, то всегда мы советуем больше двигаться и стараться совершать какие-то там прогулки, пробежки 30-40 минут в день, прежде всего это прогулки на свежем воздухе. Если говорить о спорте, то, пожалуй, лучше все-таки заниматься фитнесом, да, какими-то аэробными. Плавание, может быть, бег. Да, в плавании, бег, ходьба, но в режиме комфортном. То есть не нужно ставить каких-то личных рекордов и перешагивать через неприятные ощущения, если они возникают, в том числе через ту же одышку, да, То есть, если ты страдаешь одышкой, не нужно пробегать по 10 километров, думая о том, что она пройдет бесследно. Да, безусловно. Конечно, очень большой удел одышки у людей, которые не занимались спортом, а потом стали какие-то ставить рекорды, да, там чуть ли не готовиться к марафону, да, но все, и к Олимпиаде, да, но все это должно быть постепенно, поэтапно и медленно. Другое дело, что если одышка не проходит при занятии спортом, при регулярных занятиях спортом, то это уже повод обратиться к врачу и попытаться выяснить, связано ли это неприятное ощущение именно только с дотренированностью или же все-таки имеет место какое-то заболевание. Спасибо. А скажите, пожалуйста, если поменять климатические условия, то это скажется на дыхательных путях и также легких? То есть если человек постоянно кашляет и болеет астмой, и при этом поменяет свое место жительства на более благоприятный, там, умеренный климат? Да, в целом при болезнях органов дыхания, да, существует даже рекомендуют сменить при некоторых заболеваниях рекомендуют сменить климатическую зону. Ну, например, если астма возникла у ребенка в сухом жарком климате, то если он переедет в климат с умеренных широт, то приступы удушья могут прекратиться. И то же самое верно в отношении каких-то сезонных
изменений, аллергических проявлений, в том числе и приступов удушья. Если есть аллергия там, на цветение березы, многие стараются уехать в пик цветения березы, то есть в июнь, начиная с конца мая по начало июля, уехать в ту страну, где береза не цветет, да, и тем самым избежать каких-то неприятных ощущений, приступов удушья, кашля там, или других проявлений аллергии. А что касается хронического бронхита вообще, да, то здесь наоборот в полосе с холодным воздухом, да, высока вероятность заболеть, высока вероятность простудиться, да, и получить обострение хронического бронхита. И поэтому таким людям, если есть возможность, рекомендую тоже сменить климат на более умеренный, да, более благоприятный. Спасибо. Я знаю, что при тяжелых заболеваниях легких врачи даже прибегают к такому методу, как резекция доли легкого. Да. То есть насколько полноценную жизнь может вести человек после такой процедуры? Как быстро он восстанавливается ли вообще? Со временем, если часть легкого приходится удалить по ряду причин, там, злокачественного образования или какие-то полости в легком, наследственные либо приобретенные, то сохранение этой полости, да, сохранение вот этой проблемы в части легкого может настолько ухудшать прогноз, что часть легкого удаляют. И после этого со временем остальные отделы легких берут на себя, как-то компенсируют нагрузку, берут на себя дополнительную работу. И в итоге, если это небольшой, скажем так, участок легкого, небольшая доля, да, то человек может жить практически полноценной жизнью. Одышки, не испытывая при этом одышки, да. А если речь идет о большой площади легочной ткани удаленной, то тут, безусловно, со временем одышка уменьшится, но она не пройдет полностью. И люди, в принципе, они должны больше следить за собой. Да, они, безусловно, должны больше следить за собой, хотя бы потому, что заболевания, по поводу которым сделана операция, не всегда удается устранить полностью. Спасибо. А как можно максимально защитить себя от туберкулеза? Сложный вопрос, потому что, в принципе, считается, что все мы во взрослом состоянии уже прошли первичное инфицирование туберкулезом в той или иной степени. И туберкулез – это в большей степени инфекция, которая развивается у ослабленных людей. То есть это заболевание связано с иммунной системой также? Либо нет? В той или иной степени, да. То есть при знакомстве с микобактериями туберкулеза они ограничиваются, да, и какое-то время они сохраняются, происходит первичное инфицирование, да, и не всегда вот это первичное инфицирование сопровождается первичными признаками заболевания. Но, тем не менее, у некоторых людей происходит первичная инфекция туберкулезом, да, и потом все затихает. Это может проявляться как обычные какие-то инфекции бронхолегочные, и потом все затихает и молчит, да, это как, грубо говоря, как герпес вирусы, которые сохраняются в организме до определенного момента, когда будет ослаблен. Когда ослабевает иммунитет по поводу каких-либо других хронических заболеваний или же аутоиммунных заболеваний. И вот тогда микобактерии начинают уже
показывать голову, да, свою и показываться, и вызывать вторичную инфекцию. Вторичный да. всплеск инфекции. Да, которая, собственно, уже То есть довольно человек может даже не знать об этом, диагностируется. что он носит в себе бактерии туберкулеза. Да, но заразить он при этом никого не может. То есть только открытые формы туберкулеза, которые непосредственно, когда возбудитель выделяется с кашлем, они считаются заразными. А насколько туберкулез подвержен лечению? Можно ли его излечить полностью? Либо его можно только как-то предотвратить, я поняла, что уже нет. Сейчас проблема с лечением туберкулеза, она такая же, как проблема с мультирезистентностью бактерий к антибиотикам, потому что из-за того, что число препаратов, воздействующих на микобактерии, оно довольно ограничено, новые препараты практически не создаются в этой области, то есть это там за последние десятилетия буквально там 1-2 новых препарата придуманы, и микобактерии развивают способы защиты от этих препаратов, то есть они становятся резистентными к той или иной форме антибиотиков, противотуберкулезных препаратов. Да? И существуют сейчас виды микобактерий с множественной лекарственной устойчивостью. Но если эту группу людей отодвинуть, да, то в целом туберкулез вылечить можно. И единственное, только это лечение очень длительное. Оно занимает от полугода и больше. То есть это ежедневный прием противотуберкулезных препаратов. Не всегда это никогда один препарат не бывает. То есть это 2, 3, 4 препарата ежедневное на протяжении от полугода и больше. При прохождении этого лечения человек должен быть изолирован? Все зависит от того, насколько возбудитель выделяется с его мокротой. То есть, это уже можно диагностировать непосредственно с врачом? Да, безусловно. В любом случае, что если есть подозрение на туберкулез, да, то этим человек не должен там уходить в себя и забывать о своих близких, которых он уже мог на тот момент заразить. Нужно этим заниматься и делать все то, что рекомендуют специалисты. В нашей стране это фтизиатры. Спасибо. Профилактика заболеваний, допустим, хроническая обструктивная болезнь легких. Какая у нее есть профилактика заболеваний? Как таковой, любая профилактика, она делится на несколько групп. Есть первичная, которая, собственно, предотвращает развитие заболеваний. Здесь о первичной говорить не приходится. Есть вторичная, которая предотвращает развитие осложнений заболевания, его прогрессирование. И при хронической обструктивной болезни легких, поскольку 90% людей с этой инфекцией, с этим заболеванием, курильщики, да, это все-таки отказ от курения. Да. А те 10%, которые не всегда вызваны табакокурением, да, это люди, которые по роду своих занятий контактируют с пылью и какими-то раздражающими факторами, гарью, углем, да. То есть это может быть производственная болезнь. Да, это может быть профессиональное заболевание. И в этом случае, конечно, стоит в качестве профилактики и предотвращения дальнейшего прогрессирования человеку задуматься о смене работы, чтобы избежать контакта с этими веществами. А отслеживает ли работодатель своих работников, насколько часто проводится обследование у людей, которые работают с опасными веществами? Как правило, это ежегодная диспансеризация, да, в том числе прохождение курортные путевки или что? Нет, это
в принципе, речь идет о каких-то крупных предприятиях, да, Да. и, как правило, на всех предприятиях крупных существует медицинская, да, такая часть медико-санитарная, и ежегодно, в зависимости от возможных каких-то в зависимости от тех факторов, которые вызывают те или иные заболевания, потенциально могут вызвать, ежегодно проводят те обследования, которые направлены на выявление этих заболеваний. Ну, как правило, это общие анализы крови, мочи, это посещение специалиста широкого профиля, то есть терапевта, и флюорограмма. И уже в зависимости от того, на что пожалуется ли вообще человек, да, который работает на этом предприятии, и будет ли выявлено что-то при вот этом рутинном медосмотре, да, и обследовании, уже дальше говорят о том или ином дообследовании. Спасибо. А как защитить наших детей от инфекций, легочных заболеваний, инфекций дыхательных путей? То есть в школе проводят ли какие-то обследования, либо... Сейчас единственной доказанной защитой детей от инфекции является инфекция от гриппа, которую довольно широко внедряют в массы, да, и в школах, и в детских садах. Вакцинация от гриппа как от наиболее тяжелой респираторной инфекции. Ну и единственное, тут нет каких-либо общепризнанных, доказанных методов профилактики, которые позволили бы избежать заболевания инфекциями дыхательных путей. То есть единственная профилактика – это профилактика от гриппа, которую проводят в школах и в детских садах, да, плюс там ограничение контакта с больными людьми, но в организованных коллективах это невозможно, да, то есть если кто-то кашляет, да, в классе, пока идет урок, то безусловно, что с учетом того, что класс у нас проветривается только на переменах, все дети в той или иной степени с этими возбудителями будут сталкиваться. А если говорить о неинфекционных заболеваниях, то профилактика – это стараться оберегать наших детей, да, от курения. Стало проблемой, да, заядлой привычкой даже у школьников, а то и у детей. И как вы считаете, это все же зависит в большей части от воспитания? Родители должны больше уделять этому времени, данной проблеме? Сложный вопрос. Не всегда родители могут повлиять на то, что выбирают их дети, но в большинстве случаев мы являемся примером, да, для своих детей, и они повторяют наши ошибки. То есть если родители курят, если все в семье бабушки, дедушки курят, сложно ожидать, что ребенок не будет курить, потому что это то, что принято в семье, это те традиции, которые мы соблюдаем так или иначе, как бы это печально не звучало. Второй момент – это та компания, с которой общаются наши дети. Если в компании на каком-то этапе модно баловаться или курить, то и тут уже независимо от того, курит ли родители, ребенок может поддаться влиянию. Вот. И я вот не могу с уверенностью сказать, что мы можем на это как-то повлиять. Ну, может быть, не можем априори в общем, но как-то отдельными там, в школе пропагандировать здоровый образ жизни, занятия спортом, прививать это детям. Да, и социальная реклама в том числе. Реклама.
И опять же, где-то раньше была социальная реклама, да, может быть, помните, когда на баннерах вывешивали «курить, на это нет времени». То есть, когда ребенок занят от рассвета до заката, то, да, безусловно, ему некогда там даже подумать о курении. Ну и плюс еще это все-таки формирование каких-то привычек, вы правы, здорового образа жизни. В этом мы должны быть примером нашим для наших детей, и в том числе и в занятиях спортом, да, и в отказе от курения. Так, мы поговорили. А скажите, пожалуйста, насчет одышки, это следствие кашля, либо причина, как бы последствия перенесенных заболеваний, либо это все же самостоятельное заболевание, одышка? Одышка – это не заболевание, это симптом или проявление какого-то заболевания. И она может быть как вместе с кашлем, так и без него. И помимо каких-то хронических заболеваний органов дыхания, да, может быть, вспомним о том, что еще огромную долю людей с одышкой составляют люди с хроническими заболеваниями сердечно-сосудистой системы. И на первое место можно тут поставить хроническую сердечную недостаточность, да, это гипертоническая болезнь, ишемическая болезнь сердца. И такие люди, как правило, их физическая активность ограничена появлением одышки, так как сердце не всегда справляется с нагрузкой на него, либо в силу своей слабости, что бывает при сердечной недостаточности, либо в силу перегрузки сердца объемом, что бывает при гипертонической болезни. Иногда одышка может быть эквивалентом стенокардии, да, то есть ишемической болезни сердца, когда при нагрузке возникает не боль за грудиной, да, как тревожный признак, что сердцу не хватает кислорода, а именно одышка при нагрузке, так называемая безболевая форма ишемии. А бывает ли одышка у детей? То есть подвержены ли дети одышке? Это, наверное, не в моей юрисдикции, потому что я все-таки врач взрослых. Да. Но наверняка одышка у детей тоже бывает. И при хронических заболеваниях, и при пороках сердца. И как признак какого-то астенического синдрома, да, после перенесенных инфекций. Как часто вы рекомендуете обращаться к врачу-пульмонологу, если общее состояние удовлетворительно, чувствуешь себя хорошо и не испытываешь кашель? Нужно ли обращаться? Либо только в острых случаях? В принципе, к врачу-пульмонологу можно и не обращаться, если человек здоров, да, можно ежегодно, либо один раз в 2 года проходить флюорограмму. И если там бывают эпизоды кашля, которые можно четко связать с возникновением острой респираторной инфекции, да, и это быстро проходит и не приводит к каким-то неприятным ощущениям, то есть не требует какого-то вмешательства, кроме не требует лечения, то к пульмонологу-то уж точно идти не нужно, да, а так с самыми частыми причинами кашля вполне может справиться и врач широкого профиля, да, терапевт, семейный врач, врач общей практики, и он поможет выбрать то или иное направление в обследовании или в лечении, и если мы говорим о обычном здоровом человеке, который время от времени болеет с кашлем, да, то в принципе на короткий период, если ему нужен больничный лист, он обращается к терапевту, пульмонолог ему совсем не нужен.
Вот. Если мы говорим о больном с хроническими заболеваниями легких, то в этом случае это ежегодная визуализация легких в виде рентгенографии органов дыхания или же компьютерной томографии, уже в зависимости от того, каким заболеванием человек страдает. Это по необходимости оценка дыхательных объемов и степени бронхиальной обструкции, поскольку всегда нужно как-то оценивать лечение не только улучшением симптомов. Да, это какие-то анализы крови, да, и если мы говорим о смешанной патологии, когда не только хроническая болезнь легких является причиной тех или иных симптомов, но и сердечно-сосудистая патология, то это тесная работа уже с кардиологом по тем проблемам, которые есть. На сегодня наш эфир подходит к концу. Спасибо вам большое за интересную беседу, за познавательную беседу прежде всего. До новых встреч. Спасибо. Спасибо.